В 1937 году Зиновий Дунаевский и Василий Лебедев-Кумач написали песню «Давай, товарищ, полетим», которая стала гимном советских авиаторов. В этом году на родной авиации исполняется 100 В России был построен первый самолет, а через четыре года русские авиаторы впервые полетели в Арктику. Никогда не будут забыты именно летчиков-героев, великих отечественных людей, таких как Иван Кушибун, Александр Покрутин, Николай Гулай, и многих, многих других. Российский самолеты и вертолеты.